Там все лед. Эля учится на мотоцикле ехать. Вот и опять у нас костер мощнецкий такой. Дорогие подписчики канала «Веселая жизнь Парагвая». Мощный костер мы собрали. Вон там вот ебенька. Мы дерево сожгли большое очень. Ебенька стоит. Очень мощный костер разгорелся. Бывает так тяжело разжечь, а сегодня просто бомба. Снизу было очень много высохшее уже, пару месяцев стояло. Не подойдешь. Такая мощь. Огород у нас уже отходит. Помидоры уже там последние где-то там немножко. Арбузы тоже уже. Осень подошла, да? Виноград уже скушали. Там мы задели плату для собак, для этого вольера собачьего. Да, вот так вот потихонечку мы работаем. Жара страшная сегодня немножко. Уже сейчас хорошо к вечеру. Завтра 38 аж обещают, не знаю. Потом дожди. Посмотрим, в самом деле будет так, нет. Ну, приятно на улице сейчас так. Заход солнца идет. Костерчик зажгли. Что все сгорело. Дерево-то большое было, оно уже столько... Она вроде тень хорошая, а много беды. Грязи от него. Ой. Пораженные эти, сжирают эти, такой сорт. Сильно их жирают эти муравьи специальные, эти большущие эти. Даже прямо упал один раз, отломалось и забор сломало. Это дерево, так что давно уже мечтал убрать его. Как отцветет, как там какие-то плоды валяются, грязь, мусор от него. Тень хорошо, а ну очень много проблем с такими деревьями. Надо всех убирать. Они внутри эти лазят, эти муравьи, уничтожают их. И потом они как замедленная бомба такая внутри съедена, гниет. И неизвестно, при какой буре отломается что-то и упадет. Следующее вот это дерево вот стоит большущее тоже. И вот тоже надо убрать заборы. И в любой момент может что-нибудь случиться. А потом ремонтирую эти заборы. Не очень приятная штука. Вот этот сорт хороший деревьев. У них такого еще ни разу не было, чтобы отломалось что-то такое, не помню. Хорошее держится.